Желаю вам море позитива в этот счастливый день. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов? Обратите внимание на эти жесты. По мнению автора, они говорят, что некоторые женщины любят сплетничать стоя. Мужчины могут вести доверительную беседу только сидя. Замечали ли вы такое поведение? Напишите в комментариях, кто замечал. Подписывайся на канал и ставь лайк, чтобы получать новые жесты каждое утро. И вместе с нами вы научитесь читать мысли без слов за несколько минут в день. Всех благ, дорогой зритель, обрети суперспособность!